Дивлячись на вашу работу онлайн, я начал это власне, донесение информации через видео. Каким бы ни был интересный человек, YouTube безжалостен. Покеры, носки, карточки, все работает. То есть просмотров гораздо больше, подписчиков гораздо больше. Люди вообще не хотели смотреть этот ролик, они котиков хотели. Подпишитесь, пожалуйста, на канал Пишите. Зуб. 12 секунд это очень мало. Все, зрители не нравится, все, нафиг. Yeah. Друзі, привіт на зв'язку. Резуп. Я продовжую здивувати вас надзвичайно цікавими гостями в нашій програмі і скажу, що тематика так, от бізнес відеоканалу на Ютубі зараз є дуже дуже актуальною, зокрема у моєму випадку, тому що протягом тривалого часу я ну недооцінював Ютубу. Але я скажу, що частково і ваша робота Романе. Роман є представником French TV, головний редактор Френчів. Вони да. редактор French TV. І власне, дивлячись на вашу роботу онлайн, я почав переосмислювати власне донесення інформації через відео. Тобто, в двох словах, типу в чому полягає ваша діяльність, я розумію, що у вас є і франшиза, і бізнес в цілому, да. але можливо, ти зможеш ознайомити людей більш чіткіше. Всем привет, друзья! Компания 15 лет уже занимается упаковкой франшизы. Собственно, название French TV именно от франчайзинга появилось. И мы решили его оставить, потому что да, какая разница? Да. Канал вообще неважно, как называется, Ораз зуб, франч Тв, еще что-то. Люб... Главное контент. Пять лет уже каналу, уже шестой даже год пошел, но большую часть этого времени мы занимались. Ну, непонятно чем, в сфере франчайзинга. То есть мы много снимали роликов, но в очень узкой теме были очень-очень крутыми ребятами. но в очень узкой, uh -huh. в очень узкой. То есть нас знали только специализированные э, компании, которые занимаются франчайзингом. Да, то есть их не так много. Полгода назад, вот как раз, слушайте, друзья, ровно полгода назад, uh -huh. 27 -го, э, октября, мы полностью поменяли концепцию канала, сделали его ориентированным просто на бизнес-аудиторию в целом. А сейчас на самом деле происходит еще. Следующий шаг расширения, то есть у нас появляется там, интервью, например, с представителями шоу-биза, с актерами. в принципе да, да, просто селебрити. На самом mm -hmm. деле это история, м, когда мы приняли решение расширяться, мы уже э, увидели, что за счет того, что мы пошли просто на бизнес-аудиторию, предприниматели в целом, мы получили там, по всем показателям в 30 раз прирост. Там, mm -hmm. Подписчики, просмотры и так далее и тому подобное. То есть мы вышли за пределы франчайзинга нашего любимого. И ушли в целом в предпринимательскую нишу. И мы поняли, что, что работает. Работает, конечно же, жанр интервью, который да. мы сейчас активно развиваем, то, что мы сейчас, собственно, okay. делаем. Жанр интервью сейчас востребован очень классно, поэтому у нас в последнее время их больше. Потому что помимо интервью у нас, конечно, есть и сюжеты, то есть, mm -hmm. где есть несколько спикеров, одна какая-то тема. Например, там, собственно, у нас был ролик недавно, как рекламироваться через блогеров на YouTube. Водно такі сюжети більше трудо... трудозатратнее, тому що там 5 спикеров надо снять. зняти uh -huh. Поэтому орієнтуємося на інтерв'ю з известными людьми, тому що тільки вот через селебріті виходить Заходит, Так я да. така фраза, друзі, так біля зірки ти теж світишся. Yeah. Я думаю, це вийшло з вами, тому що я про франчів і про романа до речі дізнався вперше. Коли вийшов твій розбір кейсу трансформатора, та? це того все почалося. Звідси все повідом, почалось. Назив, yeah. Я якраз якби там в коментарях написав типу, чуваки, класний контент, кльово. Yeah. Це насправді було цінно, так? Тому перший висновок, який можна зробити стосовно створення відео каналу в бізнес-тематиці, це, мабуть. Вихід на середню, або трошки ширшу аудиторію, правильно, щоб не сильно зациклюватися на якісь дуже аж нато ніші, у вашому випадку франчайзинг. Другий момент, це ми беремо відому особистість, до якої вже в принципі прикута аудиторія. Тому що тобі з нуля дуже важко пробити пробитий інформаційний бар'єр. Так, тому що коли ти ніхто в масштабах YouTube, і ти береш у таких же інтерв'ю, то этот контент донести. Коли ти беріш інтерв'ю, не знаю, там у Антона Лирника или Дмитрия Дубилета, да. да, то есть известный там актер и банкир-айтишник, то ты, ну как бы по другому совершенно все работает, то есть просмотров гораздо больше, подписчиков гораздо больше, просто потому что э, люди, банальная фраза, идут на людей, да. они смотрят людей, они любят людей когда ты станешь уже со временем более известным, то ты можешь уже задвигать и... Вот как Юра Дудь сделал, да, там, он там сначала брал интервью у действительно известных людей, да. там сначала андеграунд был, потом политики, потом там телеведущие и так далее. А потом он может уже брать интервью просто неизвестных людей, там у того же чувака, который был на войне в Чечне. Ну, короче, у -у -у. неважно. То есть, За, и это истории это, да. это просто получился да, такой мини-фильм, но если бы он был не Юрием Дудем, его бы никто не посмотрел. А так уже знаю, что какой уровень контента чувак делает. То есть, каким бы... Мы очень крутые были в теме франчайзинга, мы там угорали по полной программе и делали действительно качественный да. контент, но его никто не видел просто потому что тема была узкая, она нас как бы ну вот, в рамки ставила, угу. а когда мы пошли э, шире, то и наш подход, и наш уровень, с которым мы делали и раньше на самом деле свои ролики, он стал заметен гораздо больше аудитории. Ты знаешь, тут важный момент, я думаю, будем там развиваться, развивать, но... да. Для мене, бо я теж ще представлю в багатьох різних майданчиках, і там це широковідомий в вузьких колах, можна так сказати. Да? І для мене YouTube є найбільш репрезентованою мережею, хоча там я маю зараз понад 6 тисяч підписників. Uh -huh. да? Тим не менше, я бачу у порівнянні з Standalone блогом, який є моїм основним медіумом для комунікації, uh -huh. і Фейсбуком він йде значно тяжче. Тобто, можливо, в тебе є конструктивні поради, зокрема для людей, чия левова частка аудиторії знаходиться на інших майданчиках. Як краще оце YouTube просунути? Очевидно, що ми бачимо, є зірка, є професіоналізм в плані зйомки, монтажу. Я думаю, друзі, ми пройдемося по цій студії. Тут дуже цікаво я для себе вже багато фішок взяв. Чи є інші речі більш тактичні, які теж впливають на популяризацію каналу? Слушай, ну ти назвав, назвав на самом деле, такі, то що називається краєгольний камінь любого качества каналу і відео. Це картинка, звук, звісно mm -hmm. же. И это спикер, да, то да. есть контент. контент. Ну, спикеры контент. или там спикеры, то есть контент. Это вот три самых mm -hmm. важных вещи, потому что сейчас уже никто не готов смотреть видео, снятые там на телефоне трясущимися да. руками, с плохим звуком на улице шумным. Каким бы ни был интересный человек, YouTube безжалостен к mm -hmm. э, авторам. И сейчас их так много, что ты же знаешь, например, статистику да. ты как человек из Ютуба должен знать, но для наших зрителей, я думаю, это будет новость, что вы, дорогие наши зрители, даете нам шанс всего в течение 12 секунд в среднем, чтобы принять решение смотреть дальше а -а -а. или нет. 12 секунд это очень мало, мы уже сколько тут говорим, я надеюсь, вы не разбежались, но за 12 секунд можно успеть там, ну, пару фраз сказать okay. каких-то. Вот, все, зрители не нравится, все, нафиг. Да. А если при этом будет еще плохая картинка и звук, у него, он, он, он раньше уйдет, этот зритель. Да. Поэтому, конечно же, качественный контент, картинка, звук. Вот, и в зависимости от цели. Вот, например... У меня много сейчас знакомых mm -hmm. предпринимателей, владельцев там, сетей, которые делают свои каналы. Но они делают это в формате «давайте я буду рассказывать вам о своей интересной жизни». Но они не так, не так известны, как другие представители mm -hmm. этого же бизнеса, например. И я им всегда рекомендую делать интервью. То есть, чтобы вы, какие бы цели канала у вас не были, например, mm -hmm. там, продвигать свой бизнес, продавать свою франшизу, услуги своей компании mm -hmm. задвигать, делать это через «Селебрити» гораздо проще, поэтому mm -hmm. обязательно, чтобы вы не хотели там донести в итоге э, зрителю, приглашайте э, известных людей mm -hmm. и через них показывайте свою компетенцию в чем-то, например, вот мы занимаемся франчайзингом, yeah. да? проще на своем примере показать. Я приглашаю кого-нибудь известного там yeah. франчайзера, франчайзер mm -hmm. это продавец франшизы, yeah. ну представим это э, генеральный директор Макдональдс. ну условно, да, то есть э, круто, да, это крутой чувак. Всем хочется, наверное, посмотреть интервью да. с главным в Макдональдсе. Но Макдональдс это одна из самых франчайзинговых компаний в мире. У них там более 85% это не собственные рестораны, а франчайзинги. И то есть как бы через это я могу говорить как эксперт во франчайзинге, okay. показывать свою экспертность, общаясь с известным человеком. То есть я две как бы, как говорится, цели достигаю. То есть классный контент, интересный известный спикер, uh -huh. интересно, okay. надеюсь, отвечать будут. И моя популяризация моих услуг, моей моей темы, моего бизнеса. Многие каналы сейчас, к сожалению, там засилили рекламы. То есть начинают там покеры носки карточки там все на свете рекламировать мы к нам сейчас в последнее время очень много обращается, но О, да. либо это люди у которых нет тех денег которые мы просим либо это что-то вот такое не сильно экологичное для нас например mm -hmm. розыгрыш игры. я не хочу никогда не будет у нас рекламы чего-то вот такого я скажу додам друзья что на правде робота такие видео на канале франштейв вот на правде вырезняются якостью І це спостерігається не лише в технічній підготовці, так матеріалу всього, але підготовці тебе як е, співрозмовника, так з іншими людьми. Тобто яким чином відбувається процес, то ти купаєш глибоко перед тим, як вийти з людиною вже на спілкування безпосередньо. Смотри, що нас відчають mm -hmm. нашу команду. Да. не тільки я да. у нас в команді команда не така велика, тобто у нас там іменно каналом займається 4 чоловіка okay. непосредственно. Я зараз займаюся тільки каналом 100% процентів mm -hmm. більше нічим другим не займаються. Yeah. Ми журналісти значить. Это, это подход, который, мне кажется, нам позволил ну, как-то, наверное, выделиться на этом рынке, где все блогеры. <mois Karena> Я на самом деле на прошлой неделе, у нас будет на канале эта запись, э -э -э читал лекцию для студентов Института журналистики киевского. Как раз вот для будущих журналистов рассказывал им их о, о, о том, насколько на YouTube сейчас журналисты могут быть востребованы. Для mm -hmm. них же важно работу найти mm -hmm. да, для студентов. Поэтому я им говорю, что в принципе YouTube сейчас это еще одно медиа. Mm -hmm. Вы готовились к работать на телевидении, на радио, в СМИ или в интернет-зданиях. Так еще обратить внимание на YouTube. Потому что сейчас там все блогеры. И контент, который генерируют блогеры, он все-таки разные бывают блогеры. Да. Да? Но вот ты тоже блогер, да, ты же да. не журналист. Okay. У тебя подход блогерский. Mm -hmm. А вот если бы ты еще был журналистом. Uh, и не, это не значит, что нужно учиться, okay. это можно просто, ну, вот, можно лекцию посмотреть yeah. и, и уже что-то so. там... Давайте на лекцию. Да, с удовольствием. И no, no. подход просто разный. Блогерский подход, он, ну, часто там без подготовки, часто вот как-то, вот я же говорю, вот, вот как-то так, uh -huh. как-то больше рассчитывают, видимо, на свою харизму, mm -hmm. не у всех она есть, но, ну, приду, как-то сниму, что там прям уже... Что здесь сложного? На самом деле, конечно, когда мы готовимся к интервью, мы глубоко копаем. В лекции я там показывал, ну тебе вот могу показать, Давай. или нашим зрителям пример. Я, когда готовлюсь к интервью, uh -huh. я, ну, вместе с командой у меня есть редактор еще, который помогает мне готовить вопросы. Uh -huh. Мы копаем очень много. И я просто на примере одного интервью с Владимиром Горянским, известным актером, народным артистом Украины, заслуженным. Вот, просто... Количество вопросов, которые мы. Там их штук 100, наверное. Понятно, что я далеко не все успел задать. То есть э, мы копаем глубоко, читаем там. Обязательно, если есть Википедия, в Википедию, брак, -то связь, да. обязательно. То есть надо понимать, кто он, что он, как зовут его, там mm -hmm. детей, жен, восьмой там брак уже, или он вообще никогда не был женат Ну, так все надо знать о человеке. Это может на самом деле на что-то натолкнуть. Статі його. ну то насамкінелі зіснятні що не обичного, але многие і этого не делают. За яким принципом ти шукаєш типу лю що Ну цікавого народу навколо дуже багато. Да? Ну, да. Чи намагаєшся ти якось просто якби там? Скажімо, там є список димик людей. Ти там по них всіх бав бас проходишся. Це чи все в шести? Та, ти нет, дивишся? Ти типу, хто є більш релевантний там до твоєї діяльності? щоб потім це якби ну доставити? Чи можливо знати історію вибудовуєш? Ти знаєш? Ми кешне, када начинали і постійно поставив список доповняє. и вычеркиваем, когда а вы взяли интервью. Список людей, с, да. с кем бы мы хотели. В принципе, Конечно, да. он большой, но мы, далеко не по всем мы ведем работу в плане пробивать их на интервью. Mm -hmm. Это иногда бывает ситуативно. Например, э, Арама Нацаканов, э, известный ресторатор, он приехал в Киев, э, ну это он был здесь на один день, мы узнали об этом, позвонили в ресторан, где он будет делать свой мастер-класс, договорились, приехали сняли. Это известный чувак, который на плюсах делал программу Пекль на кухня mm -hmm. э, в 2012 году. То есть он довольно известный был именно телевизионный чувак такой, плюс он еще ресторатор. То есть бывает так, что вот приезжает кто-то. И мы его давайте ага, к нам. Да, вы момент. Да. Вам не знаешь, будет работать в тренде индустрии, в принципе, вы сейчас... Я хочу найти список, э, да. когда куда приезжает, например, в Киев, чтобы этих людей э, цеплять, если они, конечно, нам интересны. То есть, э, часто бывает, что это действительно ситуативно. Но бывают такие люди, как, например, тот же дубилет, которому полгода вот Файл. это... Mm -hmm. uh, давай давай сделаем. Но пока он не заявил свой канал, ему и немножко освободился от запуска uh, українського э, uh, у него не появилось немножко времени, он не дав нам інтерв'ю. Зараз mm -hmm. він знову супер занят. Я говорю, Дим, давай еще щось запишем. Круто, круто. Скільки часу, то тобто, у вас там ну, умовно, ми викреслимо ту частинку переговорів, да у вас йде, там підготовка до спікера, це, очевидно, декілька днів, мабуть, твого помічника і тебе безпосередньо. А потом вы в межах одного блоку. Информативно занимает интервью, вы в межах дня можно все заснять, правильно я понимаю? Да слушай, обычно у таких людей, к сожалению, мало времени. Если еще мы еще. говорим да. о известных людях, то как правило времени у них мало. А, и они еще, знаешь, могут, может, не готовы тебе уделить много времени, потому что не знают, что получится mm -hmm. в итоге. Стоит ли вообще тратить два часа своего времени на этого чувака? Да. Может, там. Если они, конечно, не смотрели интервью предыдущие okay. и могли там примерно понять, что вот в целом неплохо будет. Но как правило, не все смотрят. Снимаем мы... Слушай, обычно интервью длится, если повезет, полтора часа. Mm -hmm. Вот с Димой, например, это был наиболее показательный случай. Он прилетел ну, из Днепра в Борисполь, в Киев. Мы его встретили в аэропорту. Mm -hmm. Он все равно ехал бы. Он yeah. тратил бы время на Uber. У него, mm -hmm. Ну, его никто не встречает, он просто ехал, вызвал бы Uber. Да какая разница, мы да. уже в машине записали часть интервью. У нас студия находится недалеко от маршрута да. проезда из Борисполя дальше в центр города, куда он направлялся. Мы заехали в студию здесь и сняли часть. Потом снова сели на машину, довезли его до ресторана mm -hmm. на встречу, еще записали часть. А, то есть мы как бы встроились а -а -а. в график э все Теперь я понял, почему у вас так много видео с машины, где вы едете. Я <свят> думаю, это такая тема, что нужно машину сесть не -не -не Нет, это... Нет это... не ради того, а -а -а. что, знаешь, нам гораздо проще сделать а -а -а. всю в студии, свет, да. звук, в машине шумно, да. к сожалению, в интервью с Дубилетом это слышно, мы там ехали по Бориспольской трассе да. все-таки на скорости. Это необходимость в силу вставок, складываются. Покажи нам твою студию. Давай, Давай, пожалуйста. Тут, <свят> слушай, не такая большая студия, ее там прям показывать, но если интересно. Какие важные детали тут есть, что вам якобы помогают покращить интервью? Это стол. Steel, да, в том, в можно, было, да. можно поставить что-то микрофон например да, а, да. телевизор нам помогает иногда он не очень удобно расположен для спикера мы еще подумаем, что с этим можно сделать но, но вот у нас появилась такая история как фото вопросы например mm -hmm. или видео вопросы да, то есть да. мы показываем картинки понимаешь опять же это сделано для чего с одной стороны переключить гостя и зрителя чтобы ему было интересно не только узнать как там создать лучший в мире банк или как-то там еще там денег заработать в бизнесе но чтобы еще как-то показать что человек живой, у него есть Facebook, берем фоточки из фейсбука, давай обсудим, что есть еще такого Мы... Светло. Сви... да, а, свет. ничего невероятного, просто три светильника, а -а -а. которые помогают нам э освещать логотип, Задя, да, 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 вот собственно это э та штука, которая э позволяет нам если у нас будут воровать видео э исключить возможность э предъявить потом претензии к копирайту, потому что всегда логотип в большинстве роликов на стене, тут уж что скажешь? Мы делали студию, изначально мы ее да. делали под прямые эфиры. Мы, mm -hmm. когда занимались каналом о франчайзинге, у нас было очень много прямых эфиров. И мы прям три года занимались, 300 эфиров прямых провели. Там, wow. Действительно, профессионально. И вот, вот эта вся часть она посвящена этот стол. Ну, он сейчас и мой рабочий, mm -hmm. потому что я переехал из своего кабинета сюда, mm -hmm. в студию теперь. Ты окончатель... сам мантуешь? Нет, у нас есть, я, я, я тоже монтирую, а, okay. а, но есть, есть у нас режиссер монтажа еще, а... что есть, микшеры и куча звукового оборудования, вот, ничего такого. Я... Все остальное это элементы мебелью. То-то, фактически, студия, если ты если хочешь серьезно браться за YouTube, ну, как бы, очень важно, студия. Не обязательно, не, не студия, понимаешь? Нужно Место, просто типа свое, Место. Ты можешь сконцентрироваться и быть, типа, ну, да? Делайте дешево. Вот да. Юрий Дудь на последнем своем выступлении на Амаконфе сказал, делайте дешево. Ага. Не надо угорать, там, бюджетные целые, там, делать, там, телевидение. Может, вообще у вас не пойдет mm -hmm. оно. Не тратьте много денег. Я рекомендую всегда вот. У вас нормальный комплект. Камера Sony отличная, я с удовольствием бы заменил наши все Canon Sony, но недорогие, к сожалению. Вот Экшенка тоже неплохо. Вот одна-две камеры, штативы. Звук обязательно хороший, то есть петля, да. э, в первую очередь, ну две петли, если там два спикера, uh -huh. ну, ну, ты ведущий и спикер. И все, и свет, конечно, потому что свет uh -huh. сильно решает. Сколько часов, как правило, потом тривая монтаж э, до финального продукта? Ну, такими, мы образом. такие ребята, мы можем очень быстро монтировать, uh -huh. за пять лет, в принципе, научились. научились. То есть бывает такое, что у нас вот... Интервью записано в пятницу, в следующий четверг оно выходит. Может, может, точнее, готово-то оно уже во вторник, uh -huh. но выходит в четверг. То есть, в принципе, мы можем за 2-3 дня собрать интервью. С сюжетами сложнее, потому что там внутри одного сюжета 4-5 uh -huh. интервью часовых, которые нужно отсмотреть, uh -huh. еще потом сюжетную линию построить, чтобы это было не просто нарезка каких-то фраз. Ну, вот так, то есть у нас еженедельный выход, и мы в течение этой недели. У вас есть график, когда вы выкладываете контент, ну, у нас по четвергам сейчас, по четвергам, да. Так. Хотим сейчас запустить маленький формат более коротких роликов. Мы уже пробовали, но вот пока не знаем, на чем остановиться, Которые будут выходить по вторникам, например. Mm -hmm. Потому что для YouTube важно, чтобы не было такого большого проседания по просмотрам. То есть, ты можешь их, конечно, через AdWords покупать, но выгоднее и для зрителей это более приятно, когда ты выпускаешь контент. Більше. Оце, до речі, цікава штука. Дивись, значить, ви зробили, ви випустили контент, типу залили на Ютубчик. Далі, якби от я розумію, що uh -huh. дещо відбувається далі, так я теж читав у вас на каналі, що не займаєтесь такими докрутками. Це, до речі, дуже важливий момент, друзі. Так що єдиний момент, який ви використовуєте для неорганічного просування трафіку, це AdWords. Yeah. No, тобто, абсолютно процедура, типа, за залили відео, скинули зі своїх інших майданчиків, запустили перший трафік. Плюс почему Эдвардс. Чешешься? Нет, нет, это вот все, только это. Такая процедура. Okay. Плюс еще просим спикеров. Да. Ага, чтобы они поделились. Ну да. да, ну знаешь, не всегда просим, иногда они сами опубликуют. Ну, да. вот, например, тот же Дима Дубилет, он запустил у себя у него Facebook очень популярный, mm -hmm. там около 100 тысяч подписчиков, он запустил у себя ссылку на наше видео, правда на третий день. Там просто первые два да. дня очень важно для ролика. Mm -hmm. Ну не суть, главное, что он запустил, его большая аудитория увидела и к нему очень от, от него очень много пришло к нам и к нему от нас очень много пришло, там порядка двух тысяч подписчиков, ну ссылка есть, мы можем отслеживать, mm -hmm. пришло к нему. Это круто, на самом деле. То есть мы такое получили, хотя не договаривались Сынергию, об этом, синергию, коллаборацию вот, в чистом виде, когда поменялись аудитории. То есть это важно, потому что если ты берешь интервью у селебрити, очень круто, когда ага. они опубликовали у себя там в соцсетях, и их аудитория лояльная к ним, узнала о нас а и, соответственно, да. там досмотрела до конца, подписалась и так далее. Обязательно призывы надо делать. Ага. Вот. Подпишитесь, пожалуйста, на канал Орасто Зуб. А Тут очень круто. Ну, French если тоже захотите. Френджів в першу чергу. Більшість людей, які дивляться це відео, вони так ну, глядачами Ореса Зубо. Тому що поки що я спостерігаю, що дуже мало на мій контент приходить органічного трафіка зі сторони. Тобто вона тим росте по чуть, -чуть. Але якогось такого великого моменту немає, тому я оцей от код YouTube ще розгадую, друзі. Ти знаєш, його невозможно буде? прописати, тому що це знає тільки Google, на ага. жаль. Тобто всі моменти, яким би ти не був досвідчим настройщиком реклами в AdWords, все одно прийде нове змінення, чи не зроблять твої от того, от настроєної реклами. Ще, друзі, одна фішка так, до бізнес-каналу. Є сенс, свій контент, який ви лише заливаєте онлайн, Бросовать платную рекламу спочатку. Ну, Обязательно, потому да. что Каждый AdWords работы. всегда, да. то есть мы не очень много тратим на это, то есть по нормам таким, опять же, важно же не только просмотры. Накрутить можно, там, да. а на детских каналах за 100 долларов можно открутиться, угу. получить 50 тысяч просмотров. Чудо -чудо да, да, но это ни о чем. Мы стараемся, чтобы были не только просмотры, а. но еще там, дополнительные просмотры. То есть человек посмотрел угу. наш этот ролик рекламный, а потом пошел еще, а что у вас там еще есть. До просмотра важный параметр, он в AdWords отслеживается. Цена, конечно же. Угу. И э, вообще просматриваемость. Там есть э, график 25, 50, 75 и 100%. И мы видим, что, например, видео с дубилетом до конца рекламное досмотрелось смотрел 25%, это mm -hmm. очень много, то yeah. есть люди вообще не хотели смотреть этот yeah. ролик, они, они котиков хотели, или там, не знаю, там новые танки, танки вышли, они хотели посмотреть, а тут какой-то дубилет, ну я условно говорю. Мы... Это очень ценная cool. информация, особенно для меня, тебе дякую потому что, сколько для меня основным джерелом трафика там, на сайт, да, или вообще, люди э, это Facebook, там 28 тысяч подписчиков, да, да. и yeah, я, как я каждый пост просуваю. Додатково, так, потому что я за что... а в YouTube я такого не рубил, ну, да, да, вот хорошо, да, что да. у тебя 28 тысяч подписчиков, ага. это уже ты можешь им бесплатно рекламировать свои ну новые да. выпуски, ты это делаешь, так. но с Фейсбука у нас во всяком случае, так. если не поливать туда дохрена денег, Окей. перетянуть с одной платформы на другую Тяжело. Фейсбук всячески открывает, он же не хочет, чтобы люди уходили на другую платформу, тем более конкурирующую. Они же сейчас развивают свой видео -сервис, и он теоретически может стать серьезным конкурентом YouTube, так. то, что происходит вот прямо сейчас. Поэтому він не хочет, он не запрещает, звісно, але он там, знаєш, відео на Ютубі відкривається в Фейсбуці. Тобто там не можна підписатися, нужно можна в свою аккаунту. Ну тобто да, да. ну, там столько сложностей. Цікаво, друзі. У нас дуже входить цікаве інтерв'ю. Сподіваюсь, вам воно подобається. Якщо так, обов'язково ставте лайк. Та, <laughs> я вже навчаю всього проекту зі щено. Субскайт. Насправді говорити можна дуже дуже багато. Я думаю, даним інтерв'ю ми відкриємо нашу як це, двері до можливих наступників. Ось, більш корисних конструктивних Снову. речей. Я підготуюсь краще, вже якби в якості журналіста. а не віду, просто віду, надо. <сх>, Та відеосів треба. Так, я вже бачив. Кльово, тоді щиро дякую. Сподіваюся, все було прикольно. Дякую, що всім привіт. Да, я щиро бажаю успіху розвитку вашого каналу, таких є небагато крафтових бізнес-каналів. Да. І почуємо наступних відео. Па-па.